Уважаемые друзья, я хочу, во-первых, представить вам школы права, которые представлены на сегодняшней конференции в столь, прекрасном городе Николаев. У нас есть представители Киевской школы права, есть представители Харьковской школы права, есть представители Крымской школы права, есть представители Слуганска, прибыли сюда, я им всех очень благодарен. И безусловно, есть представители Одесса. Ну как без Одессы? Поэтому я думаю, что интерес нашей конференции будет прежде всего заключаться в том, что мы с вами обсудим, продискутируем. Я немножко проинформирую вас, что такое украинский выбор, чем его едят, и как нам дальше быть, и что нас ждет. Вы знаете, как раз вы попали в эпицентр Николаевича, но на сегодняшний день вы знаете события ментовские, вы знаете карнадских, вы знаете выборы, Беркуты и все прочее. О чем это говорит? Мы можем говорить о том, что на сегодняшний день гражданское общество пребывает в состоянии войны с государственной властью. Это беда, это преддверие интересных событий. И мы, когда начинали работать в апреле 2012 года и приняв свой манифест, мы как раз исходили из того, что задача украинского выбора ⁇ повернуть власть людям. Люди должны достойно чувствовать себя морально, свободно, с правом свободного более К сожалению, на сегодняшний день... Имеем то, что имеем, перефразируя первого президента Украины. Когда начинал и работает наш сегодняшний украинский выбор, мы имеем представительство во всех областях и во многих районах, сотнях районов нашей славетной территории Украины. И наша задача как раз и состоит в том, чтобы донести людям, разъяснить людям, кто мы есть. Почему нас считают за быдло? Почему народ не знает о том, что он есть заказчиком, а генподрядчиком является тот чиновник от власти, который сегодня вырвался на пирамиду и управляет людьми как стадом? Это и есть проблема, и мы открыто об этом говорим. Мы не находимся в оппозиции к оппозиции и не находимся в оппозиции к власти. Мы однозначно знаем и говорим что пока народ не скажет свое слово и пока народ не сформирует власть, никакой власти, то и не будет, поменяется местами олигархи, группировки олигархов левых на группировки олигархов правых. И последние выборы показали. Вы знаете, что украинский выбор участие в формировании представительского органа парламента не принимал. Когда мы говорим о нашей работе, прежде всего, я хотел бы остановиться на четырех таких векторах. Это первый вопрос, вопрос народовластия. Это первый вопрос, право граждан управлять страной. Давайте мы обратимся к нашей Конституции. И что мы увидим? Мы там прочитаем такие классные, красивые слова. Статья первая, начиная с статьи первой что Украина есть правовое и социальное правовое и социальное государство. Скажите, пожалуйста, о каком правовом государстве мы можем говорить после ваших событий, которые произошли в этом знаменитом райделе и служители этого райотдела? Это что правовое государство? Если мы говорим о социальном государстве, то украинский выбор или и лидер его Медведчу Виктор Владимирович он однозначно говорит. Должна быть реальная платформа у людей. Нет у нас социальной защищенности. Так и скажите, что в этом есть проблема. Что в этом есть проблема. Когда мы говорим о том, что суверен власти, то статья 5 Конституции говорит, что народ есть на себе власти. Конституционный суд там дал разъяснение установчи, установчи власти. И здесь возникает опять же вопрос, почему украинский выбор и ведет эту разъяснительную работу. О какую установку власти от народа можно вести здесь, в этом зале и вообще в обществе? Если мы говорим о суверении, то мы должны говорить о том, что народ должен быть уполномочен от природы, по сути, принимать все решения. А что мы видим, без нас нас женили в отношении НАТО? Без нас нас женят в отношении Европейского Союза. Без нас нас пытаются на сегодняшний день женить или рассорить с таможенным союзом. Кто спрашивал об этом народ? Вот почему украинский выбор и говорит, что, цитируя нашу тезу и в отношении того, что страной управляешь ты, мы как раз и видим то, что человек, гражданин, в основе которой должен быть и принимать решение, куда нам идти. Мы говорим, есть право на референдум, есть, в Конституции есть такое право. Почему вы нам не даете такое право? Мы одни из первых заявили, что принятый закон о референдуме, он принят под президента. Там и не пахнет демократией. И вы будете этим свидетелем что что-то тайное там готовится, которое станет явью уже, наверное, осенью, и мы хотим это предотвратить. Когда мы говорим об управлении гражданами своей страной, мы говорим, а где же контрольные функции от народа? Кто постарше знает, был такой институт, народный контроль СССР, народный контроль Украины, были такие институции. А мы говорим, на сегодняшний день Дайте право народу контролировать. Это значит что? Решать вопросы отзыва парламента, решать вопросы смены правительства, решать вопросы отзыва горы родоначальников, управленцев и прочих должностных лиц. Для того, чтобы бороться с этим, впервые украинский выбор предлагает вводить институт поражения в правах Украины. Если негодяй, который затесался в представительские органы и работая в каком-то совете любого уровня, или это сельского, или местного, или верховного, и он зло, злоупотребил доверием, мы предлагаем вводить институт поражения в правах, запрещать ему через суд пожизненно заниматься, занимать посады представительских органов. По-другому у нас не дано. И мы прекрасно знаем, что бороться с коррупцией на сегодняшний день институты государственной власти не будут, не хотят и не могут. Единственный выход, уважаемые, мы просим поддержки. Надо проводить и принимать закон на референдуме, который бы дал право народу, хотите так откровенно скажу, освобождаться от такого баланса, который на сегодняшний день, день есть. Когда мы говорим о решении социальных вопросов, и когда мы говорим о, о том, куда же идти в нашей стране, вы, наверное, слышали и не раз слова нашего лидера, вот. что когда мы говорим, что наш, наш восточный вектор ⁇ это жизнь, это развитие, это динамика, это пойдем экономики, и это не только украинский выбор говорит выбор говорит, исходя из результатов стратегических исследований наших институтов. А нас что хотят сделать? Вы посмотрите, сейчас будут бум, будут собираться группы, собирать подписи. Мы хотим Евросоюз, мы хотим подписание э, ассоциации, которые готовят на Вильнюс на ноябрь месяц. Уважаемые друзья, уважаемые жители Юга Украины, скажу вам, что в центре как и на юге. Везде это прекрасно большинство понимает, что Европейский Союз, ассоциации, которые они нам предлагают, это по сути способ, попытка изъять наши ресурсы и Украину они рассматривают как донор. Донор человеческой жизни, донор э, людских ресурсов, донор ископаемых и все прочее. Посмотрите, первое, сланцевому газу Дальше, по рабсиле и по удовлетворению своих утих. Я думаю, что на юге Украины должны знать, что 24,3% проституток в Европе это выходцы с Украины. 24,3%. Вот тот донор Украина, что дает для Европы, для Евросоюза. Они, знаете, как говорят на Черкащине, наверное, у вас тоже так говорят, они вот жиру бесятся. Первые пошли женщины. Сейчас вы, наверное, слышали, и выбор украинский предупреждает, что идет полное растление государств. Вы посмотрите, что творится, какие решения принимают об однополых братах. Вы посмотрите, в чем не прав украинский выбор, или в чем не прав ее лидер, Медведчук, Который утверждает, ну куда же мы идем? Где, если в графе будет не отец-мать стоять в паспорте, а родитель номер один и родитель номер два. Вот в чем вопрос, и мы видим эту проблему. Мы видим проблему, что на сегодняшний день Украина подпадает под это. Не успел наш выехать за границу господин президент, как Азаров, дает ему. Копию э, проекта закона. Дополнение трудового законодательства, где красиво написано, что <связывая> не может быть у нас э, унижения в правах лиц в зависимости от пола и, и добавили через запятую и, и э, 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 сексуальной ориентации. <связывая> Понимаете, мне даже до этого со сочетания, даже в голову нам не лезло. Представляете, я 32 года проработал только судьей. И такую голову, что вот это мы будем говорить о том, когда в те времена у нас было понятие такое, как э, <связь> уже ложство. В уголовном кодексе было записано, что это по сути идет речь об оскотенении личности. Вот против чего выступают украинские выборы и люди. Это в отношении, так сказать, донорства наших. Посмотрите, второй вектор, о котором мы говорим. Вы, наверное, слышали что я приостановлюсь, господа, это у нас член Конституционной Ассамблеи Академик Селиванов. Задержавшись. Задержавшись. <звы> <звы> Говоря о проблеме обустройства нашего государства Украины, прежде всего, я хочу начать с уважаемого Виктора Владимировича, о том, что единственная возможность сохранения целостности нашего государства – это федерализация. И мы поднимаем этот вопрос. Есть у нас оппоненты? У нас есть много оппонентов. Конечно же, есть много оппонентов. Начиная от тех, кто уже стал таким крупным латифудистом и имеет такие агрохолдинги который объединяет по 500 тысяч, у нас земель есть в одних руках, 500 тысяч гектаров. Это вопрос или не вопрос? Так что это? И мы говорим, что систему реформирования управления социальными, экономическими и территориальными проблемами необходимо менять корни, и это мы как раз и видим через федерализацию нашего государства. Безусловно, когда мы говорим о национальном богатстве нашей страны, мы нигде не можем, никак не можем обойти такой основополагающий предмет, основу нашего национального достояния ⁇ это земля. Посмотрите, что у нас на сегодняшний день творится с землей. Я же вам не открываю Америку. Что? После того, как в феврале... 2013 года Верховная Рада провалила закон про рынок земель, они зашли с другой двери и говорят о том, что надо принять закон об обе, про обе земель сельскохозяйственного назначения. Это и есть не что иное, как та же самая распродажа земель. Им надо, им надо землю сделать товаром. Вот в, чем стоит вопрос. вот в чем стоит вопрос, то о каком суверенитете государства мы можем говорить, если мы будем э, проживать с вами в анклавах, где собственником земли будет или какой-то э, с ближнего востока мусульманское э, вероисповедование, или латифундист, который на сегодняшний день есть и просится, и стучит уже даже ногами, пытается открыть нашу дверь. Вот почему украинский выбор пропагандирует и говорит о том, что не может быть земля украинская товаром. Это единственное, что еще сохранилось у нас, это национальное богатство. Если мы его не отстоим, и поверьте, это наше общее дело. Вот задача и украинского выбора, и наша с вами. Мы должны подняться выше сознания, выше брудствера подниматься. И защищать свои же интересы. Посмотрите, как красиво через законодательный лоббизм отстранили людей от управления. Вы слышали такое слово, как территориальные громады, где они? Где эти громады, где их не права? Да нету территориальных громад прав на сегодняшний день. У них даже забрали право проводить местные референдумы. А мы говорим о суверенитете и о том, что государство управляет страной. Капитал и деньги управляет. Вот в этом проблема. Как с ними побороться? Вот почему и предлагает украинский выбор при принятии антикоррупционного законодательства. Предлагает, сейчас концепция есть о земельной реформе и безусловно вопрос референдума, который где люди должны, имеют право, их, если хотите, природное право. Эти природные права. Есть у нас реальная загроза на сегодняшний день суверенитету. Есть, во-первых, о какой? Есть понятие экономического суверенитета. Мы здесь вообще уже разговаривать мы не о чем. Но когда мы говорим о государственном суверенитете, когда мы говорим о национальном суверенитете, то мы здесь видим большие проблемы. И если народ, и я извиняюсь, может грубо, не проснется вот в летаргическом сне пребывая, Тех обезьянок, которые были, один кричал 10 кроки на, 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 на зуст, людям, вот. и пополз непонятно куда. Все вы слышали, как строили больницу века, слышали, да? Вся Украина знает, как нас отборовали, нас, налогоплательщиков. и об этом молчать. Украинский выбор поднимает ее вопросы. Почему не несут ответственность? Сколько мы можем стоять на коленях? и... И своим чувством э, приподнятого раболепия служить чиновничьему аппарату нашего государства. А он немалый не этот аппарат, который надо содержать. И я понимаю, что немножко я, я уже заканчиваю. Уважаемые друзья, как и вытекает с нашего нефеста, мы когда видим и э, исходим в нашей работе в украинский выбор, когда мы видим проблемы, мы видим вопросы, которые надо решать. Мы выезжаем, люди, вот так, как мы сегодня. Я думаю, что мы услышим, и от вас услышим, какие проблемы, как их можно решить. И даже я знаю вопросы, которые задать. А что вы говорите? Может пора брать Виллы и атаковать сознание украинского выбора. Друзья мои, время не пришло. Это раз. И Виллы это уже пусть уж занимается эта партия. Как это? ляшко да, пусть он бегает с вилами. Вот. Сейчас вопрос стоит на кону, поверьте, вопрос стоит суверенитета, свободы граждан Украины. Свободы граждан Украины. И стоит вопрос надлежащего социального, социальной защищенности нашей. У нас на сегодняшний день введен механизм полный, так сказать, э, э, нигилизм так называемый правовой нигилизм, когда игнорируются все предписания закона, то возьми, э, взяли и, по сути, в антиконституционный способ изменили Конституцию. То в антизаконный способ мини, изменили э, пенсионное обеспечение граждан. Вы же посмотрите, когда Украина одна из первых государств, которые повесили ярлык, депрессивная зона. Там у нас не депрессивные области Украины есть. У нас вся Украина скоро будет депрессивная. У нас только на сегодняшний день более 200 тысяч детей, которые растут без родителей лишь потому, что их родители уехали зарабатывать копейку. Включайте, если те поехали, работают, я извиняюсь, девочками по вызову, то поверьте мне, значительное там количество этих людей, они не, не, не по доброй воле и не меркантильные желания их толкало туда. Вот эта социальная среда воспитания, социальная среда незащищенности, человек без... вот что толкает туда. Как может мать кинуть своего ребенка, поехать в Италию чистить унитазы? Как вы думаете? Что иди, вот, иди а ребенок остается дома? Вот так довели людей. А мы говорим о свободе и о рабочих местах. О каких рабочих местах? Пусть обратятся в Прибалтику. Для, я вам скажу, для Латвии, для Латвии выехало после того, как они зашли в Европейский Союз, выехало более 40% населения страны. Вот и вопрос. 60 тысяч в Испании, 60% безработных. 60% безработных среди молодежи. У нас 12 значится, ну, наверное, чуть-чуть больше. Вот мы говорим о том, что если мы настроены работать и делать продукт производственный, мы должны идти к нашим соседям, славянам, объединяться и работать. И будет толк. И я думаю, что за это будущее. Спасибо, я желаю всем вам здоровья.